Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Сьогодні ми на дорогі на п'ятихатки. Як Ми обіцяли, ми показуємо, як будуть тратиться деньги підприємці, які по моєму призиву відкликнулися. І хто чим допомог для ремонту. дорог. Сегодня здесь работают работники нашего предприятия коммунального ПЖРО. То есть деньги, которые предприниматели направили на ремонт дорог, они останутся, собственно говоря, в зарплате и в налогах в городе Желтые воды. Это выезд с города Желтой Воды в сторону Пятихатки. К сожалению, во вторник не получилось поставить асфальт по причине того, что завод поломался. Ребята были готовы работать во вторник и уложить асфальт, готовы были во вторник. Ну вот сегодня, тем не менее, пятница, люди все вышли на работу, асфальт приехал, дорога делается. Еще раз повторю, какие это предприниматели. Во-первых, это... Галяс Виталий Владимирович, руководитель сельхозпредприятия Виза Агра, 20 тысяч. Руководитель частного предприятия Анталусов Александр Михайлович 20 тысяч. Дальше Кета Виктор Прокофьев, частный предприниматель 10 тысяч. Общество с ограниченной ответственностью Фрегат все 10 тысяч. Телекомпания Комета 5 тысяч. Ну и остальные предприниматели и просто физические лица, которые решили поучаствовать в ремонте дорог города Желтой Воды. Я просто их перечислю всех. Это Смирнов Олег Анатольевич, это руководитель такси лидер. Ганжа Валерий Валентинович, руководитель такси эконом. Ракульцев Роман Васильевич. Кашель, Кариулин, Коваленко Варий Александрович, Недельский Олег, Гробовенко, Бугаевский, Авсюкевич Ткаченко, Белый, Садыгов Гамлет Бахадыраглы, Цыбух Александр, Снисаренко Андрей, Костюк Константин Владимирович, Шевченко Людмила і Олександр. Це сім'я 2500, з половиною тисячі. І Деметра, руководителя Аврахов Сергій 3000 тисячі гривень. Бальшого спасія їм. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.